Грейтесь, грейтесь. Ну, куда ты делась? А? Бась. А, Бась. Да. Боишься птичек? Иди ешь, дурко. Вот она, вперед меня домой. От цыплят она сразу уходит. Давай, давай, открывай. Давай, давай, сама. Давай. А вы не бойтесь. Вы ее клювом и крылом. На солнышке греются. Несмотря на то, что две кошки держим, мыши у меня перекопали все цветы. Вот гнездо мышиное. Здесь они детей вывели, но они не здесь вывели, а вон там. Выковырнула я гнездо. Поднимала, раскапывала снег. Вчера поднимала пленку. И под той пленкой еще гнездо. А заметила я, что здесь кошки сидят на лавочке и любуются, как мыши тут копают. Вот они у меня здесь перекопали. Видно, тюльпаны едят. Здесь тоже перекопали все. Это я отраву насыпала под досточки. И сюда пошли копать. И дальше вон там тоже накопано по всему огороду. В общем, мало того, что они тут зимовали, они еще и родили, и развлекают вот этих моих бездельниц. Бездельницу и бездельника. Приходится сыпать отравой, они вон никак не могут ловить. Они, если поймают, играют с ней. Ее надо придушить. Нет, они будут играть, пока не выпустят. Пока она куда-нибудь не юркнет. Сегодня второй солнечный денек, но ветрено. Ведро вот это летало, пришлось снегом набить, чтобы ее не унесло опять. Вот лодыри ходят и ходят. Один вообще он там в ящике спит. Ему пофиг. Цыплят увидел, что я выпустила. Сразу ушел. Нет бы погулять. Попугать мышей. А он вон куда. Лежит в ящике. Только знают. Поел и поспал. Уйди от меня. Я на тебя обижена. Лаванду отгородила, пусть поднимается, потом я ей помогу. Да, никогда у нас столько мышей не было, чтобы кошки, да и мыши. Это нонсенс. В этом году еще они же на еду идут. Им мало компостной кучи. Они же идут сюда, еще птиц кормим. Роняют птицы. Навоз раскидываем в парники куриной. Да и не только парники. И так трясем здесь. Другой раз пошел, да высыпал. А это же им еда. Они и рады этому. Птички поют, потихоньку тает. Полезли огурцы. А баклажаны выставила
от окошка сюда. Они что-то около окошка видны, им холодновато.